Поликсена Соловьева. Дождь. Серое небо и черные ели, шум и дыхание дождя. Слез удержать небеса не сумели, сумрачный день проведя. Вздрагивать влажные листья устали, в тягость им капли дождя. Вечер задумчив и полон печали, в темную ночь уходя. Власть полуночной тиши уступая, словно бойцы без вождя, крадутся робко, по крыше ступая, капли ночного дождя.